Что или кто стучит вам в дверь? Давайте смотреть, мои дорогие, что к вам уже вот-вот придет или кто. Давайте посмотрим, что тут у вас уже не то что на пороге, а уже входит в дверь. Думайте сейчас только про себя, ни про кого, ни про что лишнее, мои дорогие. За личным раскладом Telegram, WhatsApp, конкретный вопрос бесплатно, полный расклад идет акция. Сейчас обращайтесь, кому необходимо. Цены доступные. Гадания точные. Итак, что же к вам на порог уже приходит? А на порог к вам приходит очень какая-то мудрая женщина. Идет к вам с дельным советом или же даже предложением. Эта женщина, вероятно, либо ваша ровесница, либо, вероятнее всего, даже старше вас, придет к вам действительно с какими-то нужными знаниями, которые вам действительно они нужны будут. И нужны будут вот в крайне близкие сроки. Это может быть предложение о работе, например, или же знания каких-то о финансах. То есть вот тут однозначно что-то связано с денежным вопросом, с денежным приходом, с денежным изобилием. И однозначно вам вот эти вот знания, которые она принесет, действительно смогут помочь. Но вам следует их не раскрывать. То есть вот она с вами поделилась данными знаниями, и вам следует их применять, но не распространять. Мои дорогие, карта Таро нам подсказывает о том, что вам это действительно будет на руку, вам это действительно поможет, поэтому не упускайте эти знания в ближайшее время от этой женщины, приходящей к вам вот буквально в ближайшие дни.